Многие внесен готовы воевать, закон. но они хотят знать, если он ранен, за счет чего будет лечить. Если он, не дай бог, погибнет, как его То будет есть он содержать хочет себе? получить статус. Конечно, При поэтому этом надо такой принять этот статус закон и есть. обратиться к населению. защиту семьи. И без защиту сражаться. семей. При этом такой статус есть у американских бывших военнослужащих, там Абсолютно. действует частная военная компания. Литовцы, Но во наверное, всем, поляки. У всех, да. то есть практически во всем Практически мире. во всех И больших многие задачи решают, в том числе и Пентагон, через эти частные военные компании. Еще на что территории надо Донбасса. сказать. Для того, чтобы вот киевский режим сделать хотя бы минимально договороспособным, его надо, извините, вот я скажу не парламентскую фразу,